Ну вот он, июнь на Камчатке. Плюс 8 градусов и какая-то мелкая водяная пыль летит. Ну ладно, мы отошли специально подальше, чтобы вы смогли все увидеть. Вот эти серые домики – это основание скважин. Скважины пробурены на 1,5–2 километра в подземный резервуар воды и пара, горячий, естественно. Пар затем идет в машинный зал и крутит турбину, а воду отправляют обратно, пополняя запасы этого самого подземного резервуара. Все было бы чудесно, но скважина со временем зарастает солью, поэтому приходится бурить новые. Вот там, вот на горизонте, в тумане, мы видим буровую установку, бурится новая скважина. И все это вместе дает до трети энергии центрального камчатского энергоузла.